На слуху, на слуху. 9 миллионов украинцев полягло на своей земле, обороняя свою землю, освобождая другие земли. И те защитники нашей страны, нашей земли, которые лежат до сих пор по полям, по пригоркам, по лесам. Их необходимо найти и определить, кто они, узнать, чей это сын, чей это отец. И мы занимаемся этим делом. Останки солдатів Другої світової війни знаходять наші пошуковці у різних країнах, через які пройшло лихоліття фашистської навали. Це наш священний обов'язок їхніх синів і онуків повертати солдатів додому. І нехай навіть через 70 років стомлена душа героя нарешті знайде спокій у рідній землі. Юрій Зубко, голова громадської організації, закінчимо війну. Є такий вислів: війна не закінчена, поки не похований останній солдат. Яку роль відіграють перепоховання у збереженні пам'яті про Другу світову війну? Як багато людей сьогодні і досі не знають, що відбулося з їхніми родичами у ті часи? Ми про це будемо говорити сьогодні з нашим гостем. А це Олександр Чудновець, голова ради Київського військово-історичного товариства. Здрастуйте, пане Олександре. Добрий день. Я знаю, що в суботу ваша організація здійснила перепоховання 60 останків 61 солдата. Де це було і де знайшли, як знайшли цих героїв? Ну я уточню, що не тільки наша організація Київське воєнно історичне товаришівство, а ще всеукраїнський благодійний фонд пошуку пам'ять і ряд поійськових груп поисковіків. Вот 20 июня, буквально в субботу, совершили вот такое мероприятие. Тут вот, перезахоронили 61 останок останков наших солдат. Ну, наших солдат я называю наши, потому что все они погибли в течение 41-43 годов при обороне города Героя Киева и при освобождении его осенью 43 -го года. Все эти останки нашей поисковой группы, а я могу их назвать, с удовольствием называю, потому что это ребята поисковики настоящие мужчины, как мы говорим, и настоящие патриоты своей страны. Это поисковая группа «Победа» во главе с Тарасюком, перечисляю. Поисковая группа «Вертикаль» во главе с Жарком Володей. Поисковая группа «Атамана Орлика» во главе с Володей Короти. И, кстати, он сейчас находится в зоне АТО. И поисковая группа имени генерала Ватутина, возглавляемая Николаем Петром. Вот эти вот товарищи, ряд еще других, пусть меня просят, что я их не называю, просто формат передачи другой. Вот эти ребята нашли на в течение последних полугода в районе Киева, севернее Киева, южнее Киева, южнее Киева нашли 61 солдат. Все это Получается так: все эти солдаты находились в таком, знаете, как ну, санитарные захоронения, как говорят поисковики. Где-то зарыт в окопчике, где-то одиночная могилка в каком-то лесочке, где-то просто даже в воде вот такие вот косточки находили. Их смотрели, изучали по останкам одежды, по обуви, по амуниции. Ну, определяли, что это солдаты mm -hmm. Красной Армии. Але вдалося хотя особу, хотя бы кількох людей, все-таки? Это Большому сожалению, вот именно вот это 61 этих солдат, которых нашли ребята, к сожалению, ни одного не не удалось узнать, кто он и откуда. К большому сожалению, зачастую все эти вот останки, они находятся в таком неприглядном состоянии. Эти медальоны, которые были, так называемые смертники, как говорят солдаты, ну, ни кого не оказалось. И вот по статистике, вот где-то с 10 вот остатков, если находят поисковики, может быть, в одного где-то вот какая-то есть информация об этом человеке. Зачастую это вот медальон, что я говорю, смертничек, да, э, э, такая вот, э, контейнер небольшой, где специальная бумажечка, где писали свои имена имя, фамилия, адрес. Или же просто, может быть, знаете, как вот ложка, там, котелочек, там где-то нацарапано. может быть, да. Так? Да, mm -hmm. да, такое вот буквально. Ну, это зачастую такое часто Я так понимаю, что очень часто не можно установить, саме, если это люди загинули после 43-го года, когда фактически уже не було цих особистих розпізнавальних знаків, да, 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 было этих особистых распознавательных знаков, медальонов, так было принято решение? Да, точно так. От, в начале войны, в принципе, у каждого солдата по уставу Красной Армии находился такой вот смертничек, такой медальончик. Вон, они его где-то кто там как карманчики где-то там на шее носил там э, да они были ну, вот в третьем году, уже, к сожалению, этих медальончиков у солдат просто не было. Ну, никто не знает до сих пор причины. Ну, мы так, в принципе, люди уже здравомыслящие, понимаем прекрасно. Скорее всего, статистика потерь была такая огромная, что, наверное, кто-то там наверх, наверхах решил, зачем там фиксировать эти данные, сколько тысяч а гибли миллионы, вы же прекрасно понимаете это. Просто их не выдавали, и вот таким образом они были безымяны. Хотя, вот, даже в первом году некоторые солдаты, вот нам ветераны, рассказывали, Некоторые солдаты специально не носили эти медальоны, потому что как-то считалось, раз ношу медальон, то, наверное, меня убьют, а потом вот найдут. А так нету медальона, значит, может быть, останусь живой. И носили, кстати, нательные крест, кресты, да, так. да, вот казалось бы, там безбожники, там угу. нет. К сожалению, народу эту веру не отнимешь, это любой власти, любая власть, которая будет, не отнимет эту веру. У ну, и, на сегодня возникают эти перезахоронения именно из... Із... Дотриманием да, вот сам, традиции, самое главное: так. многие спрашивают ну, наших поисковиков: ну а почему, зачем? Вот они лежат, зачем там будоражить прах погибших, казалось бы, ну уже похоронен, там все остальное, там захоронен, образно говоря, санитарно. Ну, все-таки, когда знаете, натыкаясь вот на косточки, и ты прекрасно понимаешь, что это, это все-таки человек, это солдат, это тот, который защищал твою родину, свою землю. Естественно, нужно по христианским обычаям с воинскими пользоваться придать, придать земле это Тела. Вот так вот мы этим занимаемся, выискиваем их, аккуратненько складываются останки в гробы, отпевание идет по церковным традициям, салют, салютная группа стреляет, как, ну, как, как поможет, со всеми так? почестями, угу. да, да, да. Так что я думаю, ну, ну чтобы Бог их принял уже как настоящих солдат и вот и приходят ветераны и старушки, оказывается вот и, дед, и деды, вот буквально вот субботу, когда мы перезахоранивали то э, местные жители, местные жители, одна даже бабушка вспоминала, говорит, а я помню говорит, я помню, как погибло три, три солдатика и мы их захоронили вот там, вот там вот там и рассказывает, и наши ребята поисковики говорят, «Ну, мы вас потом данные возьмем, придем, посмотрим на огородах где-то вот такие, знаете, вот бабка молчала, думали, никто не интересуется когда вот увидела воочию уже как-то сама информация и вспоминает все четко, подробности: где, что и как было, казалось бы, старый человек. Пам'ять пам'ять слабенька. ні, все чітко пам'ятає чітко знає. Скажіть, А зараз ця діяльність вона трошки, скажімо, гальмується зв'язку з тим, що є інші задачі, потрібно підтримувати солдатів в зоні АТО і власне там теж допомагати з ідентифікуванням і так далі. Так, да, я вам скажу, що наша робота по поїзку солдат Вілька війни, вона не проходить і не останавливається. Хоча ми реально розуміємо, що зараз наші солдати, наші ребята захищають нашу родину, нашу Україну. И вот, насколько мне известно, да, наши ребята вот, участвуют в поисках останков там, на Донбассе, и, да, поисковики во главе с Жилкиным, есть голова такой организации, да, ищут и находят. Ну вот, то же самое, к сожалению, казалось бы, вот, война современная, назовем ее так, современной, как бы там ни было, да, казалось бы, должны быть какие-то тоже медальоны, какие-то вещи, чтобы можно было найти по останкам этого нашего бойца, ну получается так, время взрыва, время боя, там всякое бывает, знаете, как и отрывает это все в сторону, где-то изгорает сгорает там и все. Так что эта проблема большая. Как ее решить? Ну, скорее всего, как решить? Закончить войну, вот и вот и мы решим, вот и решим. Когда это закончится? Ну, хотелось бы, хотелось бы, чтобы побыстрее это все закончилось, чтобы не гибли наши ребята, чтобы не плакали наши матери. Бог, пусть Бог поможет. Так, зараз до нас приєднується Анатолій Чайковський, доктор історичних наук. Пане Анатолію, здравствуйте. Доброго дня. Пане Анатолію, яка ваша оцінка? Наскільки, скажімо, важливу велику роль відіграє процес пошуків останків солдатів в збереженні пам'яті про цю війну і в поверненні пам'яті тим людям, які й досі не знають, що відбулося з їхніми родичами тоді? 22 червня. Якраз випавюється 74 роки, коли Гітлерська Німеччина напала на Радянський Союз. Я хотів би сказати про те, що це була найбільш кривава в історії світової цивілізації війна. Чому? Тому що не так багато загинуло людей, як ніколи. Хотів би нагадати і про те, що завдячуючи, в першу чергу народом колишнього Радянського Союзу було врятовано не лише власну країну, а було врятовано і Європу, про що, на жаль. Багато хто сьогодні з різних причин намагається забути. Якщо говорити власне про ту роботу, яку проводить ваш безбесідник і його колеги, я можу лише кажуть, щиро подякувати йому і його небайдужим товаришам по цій роботі, тому що ця робота, як наскільки я розумію, вона вносить такий волонтерський характер. Багато в чому не підтримується на це на державному рівні. Я хотів би ще нагадати про те, що люди гинули не лише на фронті, а не про велику жаль, майже 50% гинули в тилу на окупованій території. Кожна вісточка про людину, яка загинула у тій тяжкій боротьбі, це звичайно заслуговує всякої підтримки, поваги, і будемо говорити, дай Бог, щоб ті люди, які це роблять, не втратили якось на натхнення сили. Робити це дякуємо, що ви приєдналися, пане Анатолію. Це був Анатолій Чайковський, доктор історичних наук. Пане Олександре, а скільки взагалі сьогодні є в Україні організацій, які цим займаються? От на початку я цитувала керівника організації Закінчимо війну Юрія Зубка. Ви називали кілька організацій. Наскільки їх багато? І справді це ж все волонтерська робота? Ніхто ж за це гроші не бере. Да, да, это волонтерская работа, вот ну, такой статистики о количестве людей, организации, я не скажу. Хотя, в принципе, мы сотрудничаем с многими. И так, знаете, так вот и надо, когда проводим какие-то мероприятия, имеется в виду какие-то собрания, мы тоже какие-то тренинги, какие-то круглые столы, постоянно это проходит. Просто даже поговорить на эту тему у нас это практикуется. И вот когда-то одна тема у нас была, вот, сотрудничество с другими организациями нашего так толка, да? И, в принципе, получилось так, что у каждой области практически несколько организаций вот, вот есть, существуют. Кстати, я родом в Запорожской области, и вот буквально вот в прошлом году, будучи там у себя на родине, и, в общем-то с удовольствием, ну, как, узнал, что действительно есть организация в Запорожской области. Это вот, если я не ошибаюсь, пусть меня, пусть меня поправят, Запорожцы, вот, по-моему, патриот. Ну, вот, честно говоря, связи еще так сказать, с ними не маленькой не, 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 не связи. Но тем не менее, вот они тоже устраивали такие вот захоронения в области довольно активно такие работают. И, кстати, в той, той же самой Донецкой и в, Аширогаз... в Луганской областях также поисковые отряды существовали. Но, ну, к сожалению, сейчас вот зона АТО часть она сейчас оккупированная получается. Св'язі таких больших нету. Тим не мене, там, там були мощні організації, які займалися пошуками солдатів. Але я знаю, що якщо вдається навіть встановити особу солдатів загиблих і їх повертають там, у рідне село привозять, щоб похвати, да. це сходяться всі. Це і дітки святково вдягаються зі школи, це промови, це урочисті події. Це справді свято велике, коли да, ось це да, відбувається. Да, да. Це, це біль, але це і свято, тому що повертаються справді в рідну землю. Да, ці люди. Ну, ви знаєте, знаменітою пісню День Победы. Это праздник со, слеза, со, со слезами, слезами на глазах. глазах. Да, действительно, так оно и есть. Приходят все. Приходят все, начиная от мало до велика. Детки, школьники, выступают с какими-то концертной программы, чисто такие вот патриотичные, какие-то серьезные вещи тоже. И это наикращее выхование на Да, конечно, товарищ. конечно. Выходят какие-то здесь до власы, ветераны тоже рассказывают. Вот я говорил об этой бабушке, которая помнит. Вот они вспоминают: берет микрофон, решите выступить. Ну, казалось бы, ну что там бабушка может сказать? Она четкая или там дед рассказывает рассказывает, какие-то еще и верши свое собственное сочинение рассказывает. И думаешь, вот смотрите, какой мудрый, какой толковый, добрый народ. Они все помнят, и, и слава Богу. А детки, конечно, когда вот выступает, вот недавно буквально, да, пятилетняя девочка читала стихи об АТО, казалось бы. Она начала о Великой Честной войне, а закончила АТО. Вот как-то связала. Может быть, мама ей написала этот стишок, не знаю. Она так рассказала, что действительно во всех были слезы на глазах. Это действительно праздник, это свято, и то же самое, и поминальное, знаете, так вот, в такой вот жизнь где-то свою, где-то правильно ты делаешь, неправильно. Это все нужно, необходимо. И спасибо нашему народу, нашим людям, которые это понимают прекрасно, Они не забывают ничего, не забывают ни плохого, ни хорошего. А вы находили останки Пинской флотилии, яка в частности, оборону Киева, так? Давайте вспомним да. этот исторический аспект, как это было. Да, вот вы как раз, вот, хорошо, что вы вспомнили о Пинской военной флотилии. Ну, не то, что мало, мало, действительно мало кто знает в Украине, что город-герой Киев обороняли моряки ну, хотя многие ну знают, моряки Днепровской флотилии всегда говорят. Но мы историки поправляем, что оборону Киева держали моряки Пинской военной флотилии. Ну почему Пинская? Потому что главная база речной флотилии, которая была в 1941 году в начале войны, главная база находилась в городе Пинске на территории Беларуси. Потом с боями эта флотилия откатывалась уже назад. И вот последние 73 дня э, суток обороны Киева держали моряки именно Пинской военной флотилии. Корабли находились в таких важных участках, обеспечили переправу. Переправы наших войск обстреливали немецкие позиции, проникая в, в тыл к немцам именно благодаря воде кораблям. Высаживали десанты всевозможные. И когда корабли к Пинской флотилии все погибли, они пошли на сухопут, стали моряками уже как сухопутными. Это, например, морская пехота. И держали оборону. И, кстати, вот считалось так, если какой-то участок в Киеве, обороны Киева, слабину какую-то давал, ну, знаете, как тоже усталость и там мало средств каких-то там обороны, то командиры батальона, подразделений просили штаб Пинской флотилии, дайте нам хотя бы отделение моряков, хотя бы три человека моряков, потому что своим, знаете, задором энтузиазмом, смелостью они вызывали вот именно, знаете, такой боевой дух солдат, да, сухопутных солдат, что действительно этот участок держался крепко и долго. Ну, плюс еще с кораблей были, снимались вооружение какое-то, тоже ставилось на сухопутье. В общем-то, вот часть моряков, уже когда после 19 сентября, когда немцы уже вошли в Киев, часть моряков прорывала со стороны Борисполя, шла на прорыв. Она обеспечила прорыв штаба 37-й армии, которая обороняла Киев. Но я вам скажу, что командующий 37-й армией небезызвестный генерал Ласов, вот так парадоксы истории. Да? Вот, хорошо воевал под Киевом. Ну, некоторые говорят, там плохо, но это, знаете, уже такое. Воевал, как воевал, но в принципе воевал неплохо. И вот э, эти моряки, вот отряд моряков, э, делал коридор прорыва для штаба 37-й этой армии. И практически там вот они пошли в штыковую такую фронтальную атаку против немцев на прорыв. И большая часть этого отряда моряков полягла. Это как раз вот между городом Борис... Борисполем и селом Иванкив. Там рядом есть в пяти километрах от Борисполя. На этом поле, по словам очевидцев, мы вот так провели несколько экспедиций. И проводим до сих пор, кстати, вот осенью намечается тоже большая экспедиция. До вас есть запитание от слухача. Алло. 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 – Алло, добрий день. Доброго дня, слухаємо вас. Я з села Проців під е, Бориспицькою районом. Тут стоїть пам'ятник неізвісному солдату. І він стоїть без надписів, без нічого. Цей солдат загинув на руках у моєї мами. У їхньому, у тій хаті, де був знаходився штаб, цей солдат був ранений і мама його. На руках спасала, він помер. І зараз він стоїть у селі проти цей пам'ятник незвісному солдату. Цього солдата фамілія Кан Вадим Петрович він сам з під І коли він приїжджав у село. Мама, питала, його мама, приезжала, мама приезжала в село и питала: кто знает, никто ничего не знал. Но этот памятник стоит, ему квіти носят, но он без надписи. Никто не знает, что это за солдат. Он а погиб у моей мамы на руках. Спасибо, что вы подзвонили. Спасибо. Сколько да, таких спасибо. историй? Спасибо. Спасибо большое. Я хотел бы, чтобы как-то телефон вы могли дать свой. Мы приедем к вам по -процю приедем к против, посмотрим еще раз, расспросим и документально и подтвердится, что так и есть, мы сами сделаем эту мемориальную доску, табличку и будет могила не безымянная, будет с этой фамилией. Да, безымянных солдат очень много, к большому сожалению, вот я уже говорил по статистике с 10-1, это хорошо, да? а так вот видите, 61 человек в субботу вообще похоронили, перезахоронили и мы не знаем кто. Ну, пишем неизвестные солдаты. Потом где-то Бог помогает нам вот кого-то кого там найти, одного, второго, третьего. Мы потом добавляем в общем к этим могилам уже эти подписи, надписи. И вот я просто хотел бы еще сказать, там где мы хоронили, это вот село Пелява Выжгородского района. Вот мы говорили в начале передачи о меценатах, что помогают. Да, есть такие, но государство не очень помогает, а вот меценаты помогают. И вот в селе Пиляво хотел бы благодарность сказать меценатам. Это братья тараны, Александр Владимирович и Виктор Владимирович. Вот они вот буквально последние три года очень сильно помогают всем поисковикам. На их средства практически все эти перезахоронения и происходят. Так что большое им спасибо и хотелось бы дальше сотрудничать. И дай им Бог здоровья, они своей работой все-таки нам сильно помогают. Послушаем запитание от дозвонивача. Алло. Доб... Добрый день. Добрый день. Як ви вважаєте, то, що при Сталіну відмінили оцей заказ про міндальйони в 42-му році, і тепер у нас 2014-2015 год до сих пор куча неопознаних тіл. І як ви вважаєте, це нормально чи ні? Дякуємо, що подзвонили. Е, ну, дивіться. Их отменили то в годы войны, Великой Отечественной войны, да, и за это, это очень плохо, это очень плохо. Если вы говорите за нынешнюю войну, которая сейчас идет в зоне АТО, то медальоны есть каждого. Я просто уже повторюсь, что вследствие всяких боевых действий, там взрывов и всего остального, просто их могли потерять, там расплавиться и все остальное. Сейчас у каждого нашего солдата, у каждого нашего офицера эти медальоны существуют. Ну а за Великую Отечественную войну, да, к сожалению, так и было. Вот такое было отношение власти Сталина того же самого, вот к своим солдатам, своим защитникам. Вот нету медальонов, нету человека. Ну, меньше статистика, знаете, вот к сожалению. Потому-то у нас и погибло сколько, одних украинцев только 9 миллионов практически. В великую Отечественную войну, это страшно. До вас есть черговое запитание, слушаем. Добрий день, добрий день. Вже я дозвонилася, слава Богу. Слухаємо вас. Я хочу запитати, мій батько Кривенко Іван Дмитрович загинув його з Вінської війни, перевели зразу на Велику Вітчизняну війну. І скільки я писала в Москву і в Подольськ, тільки приходить те, що в сквирі. Без вести пропал, и все. Без вести пропал. Ну, не может человек без вести пропасть. Я бы хотела, как связаться с этой людьми, что действительно у него Бог в сердце, и он переживает за всех погибших. Как с ним связаться? Может, он что-то поможет? А, прошу, назовите ваши ну, координаты. Да, запишите мой телефон мобильный 067 -806 47 806 Чудновец Александр Николаевич, звоните мне, я отвечу. Ну, чем поможем, тем поможем. Если у нас информация есть, мы попробуем, по крайней мере. На 100% гарантировать я не могу, все-таки, да, знаете, поиск это очень такое дело, ну, тяжелое. Ну, постараемся вам помочь. Давайте еще раз повторим телефон и, может быть, да. еще возможно найти по интернету чем. Да, еще на, на сайт. сайте у нас есть сайт нашей организации. Наберите в поисковике Киевское военно-историческое товарищество. Просто. І он вам тоді покаже наш адрес. І запиш... ще раз телефон. Повторяю, 067 47 806 47. Дякую, пане Олександре, за вашу роботу. Дякую, що завітали. Сьогодні нашим Дякую. гостем був Олександр Чуновець, голова ради Київського військово-історичного товариства. І це була програма на слуху. Дякую, що ви були з нами. Миру нам всім до зустрічі. До зустрічі. На слуху.